Всем привет, с вами я, Навасал. И, короче, еще одна часть. Обыкновенных каток. Как я обещал, просто буду снимать катки. Вернусь, когда начнется катка. Вот у нас катка началась. И у нас мой любимый сын мамы. Дольпельгангер. Короче, гадина. И на этой карте, я понимаю, если бы в лесу от него можно было бы изимансить. Ну нет! У меня именно вот это вот кака! Я не понимаю, как это контрить. Расскажите мне. Может, реально хоть один комментарий будет. Вы мне скажете, как контрить Эннарда. Вам вот это вот ваше богоюзерство не поможет. Не поможет, я вам кричу. Еще и раньше это говно было вот тут, его просто взяли, сместили. Не поможет ваше богоюзерство, это все. Не поможет. А что вы, раньше только пользователи сети... пользователи, они просто взяли, и что никогда. Я надеюсь, вы не пользуетесь вот этой нычкой. Нет, я понимаю, если ты какой-то имба, там тебя аниматроник не может трогать. Это богоюзерство, за это могут забанить, сразу говорю. Так, я услышал сюрприз, и мне надо... Чел, где? Я готов его даже застанить, если он только не в этом. О, нет, забудь, чел, ты мне вообще не нужен. Можно мне фонарик выключить? Спасибо, я не хочу с фонариком ходить. Скажи, что тут где-то рядом есть переключатель, но по сути по меркам это близко. Я хотел бы, если честно, чтобы добавили функцию, что ли, как-то побыстрее хоть чуть-чуть ходить с этой батарейкой. Ну хотя это было бы уже что-то слишком. Если было бы тогда 5 батарей, и мы могли бы побыстрее бы ходить с батарейкой, то это было бы вообще изи катка. Я, кстати, знаю, то, что еще тут вот раньше была стена, из-за этого было гораздо легче через нее мансить. Но сейчас, опять же, видно то, что игра новая, и ее изменяют. Нет. Встань. Конечно! О как. Что я за Сигма? Вот расскажите мне. Присейте мне хорошие руки. Так, хилю стамину. Он меня потерял. Серьезно. У нас медики есть в катке. Да блин, ну ко. Ладно, надеюсь, мой кот вам не помешает. Маленький, ну что ты? Таблетки даем. Ладно. Так. Мне вот это вот вообще сейчас не нравится, потому что... Да, конечно, такой уж ты мирный. Да такой же ты уж ты мирный. Верим всей роднёй. Нет, если он сейчас тут побежит, то он точно не мирный. Я тебе не верю. Ну, конечно, а я по что вам кричу-то? Я по что вам кричу? Что он вообще не мирный. И это было очевидно. Это я затупил, я не уследил за стаминой, блин. И вот как понимать вот это вот по-вашему... Нет, опять же, кто-то если играет, чтоб вы жили долго, а я вернусь, когда опять катка начнется. Ну шо, я киллер, катка за киллера, погнали! Сразу же могу делать стиди-мод, жду 4 секунды. Я сейчас просто тупанул, запись включал. Возможно, ко мне уже прибежали и сейчас меня увидят, то, что я делаю. А нет, не увидели. Ну вот есть сборище троих, да? Или скольки вообще. Ну, короче, бегу к охраннику туда, он пока что-то хренью страдает. Ну или же кого-то другого.
Конечно, я по привычке, стойте. Я сейчас вылезу уже, я не успею. Иди сюда. Ты жопа жук. Стоп, так это ж... Какой же... Не. Что? Че у тебя? Тебе хорошо? Ё-моё, мне легче режим силы сделать. Минус 1. Сейчас притащу. Ё-моё. Тут я тоже, ладно, туплю. Иногда жестко. Это па! Что какая? Фу! Как это вот как это понимать игра? Как и вы такие большие одни? Хопа! А, я понял. Где? Все, уничтожим. Дайте мне нормальный, адекватный режим. Ага, адекват. Что это значит 0,80? Что? Ой, молодец! Какой же тоже молодец. Понял, что это технология. Бау. Не бау. Куда ты... Чел, что творишь? Меня не разбайтить так просто. Опа! Кока-кола из дома. Минус еще один. У меня в КД. Шикарно, прелестно. Нет, они уже все починили. Разрабы, верните этот проход, я вас умоляю, пожалуйста. Я понимаю, что игроки, возможно, его абьюзили, мантили киллера, но верните. Прошу вас, просто, я не могу без этого похода жить. Опа. Это конус рогатый. А, это вот этот ушлепошный. Хопа! Успею? Нет, не успел, да? В тайминге. А, нет, успел. О, как! Раньше же можно было вроде в полете управлять этим, нет? Да ну стой, ну... Какашка. Куда? Увидел? Куда? Ага, попрыгал. Конечно, блин, я просто не на тот режим переключился. Все, а я его потерял, да? А я его потерял. Стоп, да он не мог. А как ты там-то уже родился? Не, мне не надо этого. Шмошника. Ну! Такой шанс был. Опа! Hello World. Фух, я не юзнул захват. Нет, я все-таки юзнул захват. Только когда, я уже не узнаю. Нет. Тебе не дам. Куда пошел? А, я не могу с ним сюда полезть. Ну, успей. Не успел. Ладно, сюда тогда. Ой, молодец!
Вау. А где хитбоксы взрыва? Ой, я не на тот режим еще переключился. А я еще и не докрутил. Что? Сделайте нормальные хитбоксы и мимику. Я вас молю просто вот. Вижу еще одну цель и ЛМС. А или это... Кто это? Вау. Опа. Дальше переключаюсь на режим стиль. А вот и нет. Ну, не, сейчас медик, да, сбежит. А нет, он сбежит. Вау! Ну, я старался, я сам дебил, я упанул зачем-то его, попытался в режиме скорости. Хотя я мог убить его мог просто спокойно. Ладно, еще включусь, когда опять будет катка. Да ну и... А вот и последняя катка на этот видос. Я уже не знаю, я по сути сыграл одну катку за выжившего. Ну, это вторая по сути. Что-то как-то так же выходит, просто с голдежом или нет. Это, ну, хотя, возможно, даже четвертую успею. Сейчас я постараюсь выиграть, потому что мне нельзя уходить охом с этого видоса. И надо хотя бы катку выиграть. А какой у нас киллер, стоп? А я понял, какой у нас киллер. Смотрите прикол, как я определил, что это дульпельгангер. Буквально, в прямом смысле. У нас нету этого вот пацана в списке. И вначале киллер может только в себя превращаться. Шо ты маленький, крутой типа, да? Ну взорвись ты, ну. Молодец. Не дам. Беги, дорогой, беги. Молодец. Глистогон. Хексел глистогон. Нет, ну ударь, ну не бойся. Молодец. Сейчас буду попробую без голдежа. Просто чисто отыграть катку. Молодец просто. И вот как я этого пацана не убил за мимикой, я не знаю. Ой, какой же он красавчик. Он в меня хоть когда-то попадет этим дурацким клешней. Через край. Пошел. Я буду очень рад. Уже не рад. Молодец. Спасибо, что не просрал парирование. Не-не-не, пусть подойдет. Ай! Я не заметил, как ты сбросил еще одного листа. Мне вот это вот хексаглистогон вот вообще не нравится. Я пытаюсь. Я всем сердцем пытаюсь
Я его уже сколько раз отпарировал, сколько раз застанил, это я уже не знаю. Пусть идет. Красавчик чел, отмансил. Мне надо, чтобы он отошел от глистов. Ой, блин. Я говорю, надо, чтобы ты отошел от глистов, он еще спавнит. Окей, сюда побегу. Это какой? Это я его 4-й или 5-й раз застанил? Я что-то даже не считаю. Я сейчас так сказал, про деньги. Но про деньги я считаю. У меня на моем накопительном счете это всего 500 рублей. И то я коплю себе на самокат. Да, у меня уже есть самокат. Но я хочу себе другой самокат. Который самокат, а не самокат, который тот самокат, который мой самокат. Именно поэтому я куплю себе на новый самокат, который самокат. И что это, вот как это вот понимать вот это вот, ну типа как вот это, куда он вообще делся, я его застанил, и все, а он такой, а меня уже нету. Кто я? Зато его глисты всегда тут бегают. Ну взорвись. Так, я что-то как-то не очень этот доверяю. А не-не-не, это настоящий. Потому что, ну, что-то как-то медик, который зовет за собой, очень сомнительно. Где? Он... Что-то как-то, мне кажется, это изи победа. Маленький, что с лицом? Ну, ты, конечно, ну ты давай еще взорвись тут рядом со мной. Я пошутил! Ох. Вдвойне лох. А я втройне лох. Не дам. Мне кажется, для него это я уже просто глобальная цель, которая, если уйдет, он будет рыгать в подушку. Но я его уже сколько раз? Это 6-й был стан, я не знаю. Как мне пересчитать, сколько раз я его застанил? Я тебе не дам. Хоть клешню свою сделай, я тебе не дамся. Я не знаю, глисты могут через стену проходить? Ну, сейчас проверим. Я надеюсь, не умеют. Ну, типа, у Энарда 0 шансов, если я буду чисто дверь держать. Но они вроде не умеют, они ж ползут, да? Они не этот. Нет, я буду ждать. Чел. Опа! А у кого-то уже 5:00 стукнуло. А шо? А шо ты вот не сделаешь? Вот ты кто вообще? Ну, короче, я тебе не дамся, я тебя вижу. А еще ты гнида морковная. А, он ушел? Глист, отстань. Он ушел? Да, конечно, ушел. А может, я последний выживший? Бляха-муха! Да ну нет!
Да знаю, что ты... Я знаю, что ты хочешь сделать. Мальчик. А я типа что? Мы с Эннотом лучшие подруги. По-хорошему, только я в тупике, он меня тут зажал, и если он меня будет херачить, то он меня будет херачить, и это очень больно будет он меня херачить. Потому что сейчас уже 5:56. Мне это не очень нравится, мне кажется, он меня не отстанет вот вообще. Если я сейчас запарирую его, застану и побегу. Ну, конечно. Мне кажется, он сейчас ничего не понял, да? Что? Это как? Бай-бай. Не, очень... Ну все, я не ушел лохом. Я уже доволен. Сколько я сделал станов? 5 станов все-таки, 4 парирования. Блин, как же печально. Ну, в общем, с вами был я, Навенса. Если что, я могу выпускать таких видосов почаще, там, где просто бегать буду. От киллеров. Вышел видос на сколько? 21 минута 40. 50 секунд. Всем спасибо за просмотр, всем пока.